Ча, в игрушки играешь. Привет. С русскими общаюсь. Вы из России? Я да. А, о чем беседуете? Ой, да хоть о чем? Ну, можно, я по образованию юрист, может, про юриспруденцию пообщаться. Но это не значит, что я все знаю. Можно по истории маленько что-нибудь. Можно про войнушку какую-нибудь, там не войнушку. Да, -а -а. Лавров, Лавров сегодня говорит, какие-то новые. Предложения будут это. По не следил. Заверш... Сегодня вообще новости не читал. Что там? Новый новость? подход. Лавров предложил новый подход к миру в Украине. Это Рубио. Рубио говорит. А, ну это Рубио говорит. Ну может быть. Угу. Что он там? Они сегодня не встречались в Куала-Лумпур, знаете где это? Да примерно, да. Ездили туда, что-то там обсуждали, договаривались. Ну, учитывая, учитывая, что говорит Трамп, который говорит в день э, полностью противоположные вещи по пять раз, то я думаю, ага. его вот этот вот посланник, он тоже не сильно его словам можно доверять. Не, ну они же общались ту с Лавровым, он же с Лавровым. Ну так а, понятно, что общались, но что они там наобщались. И Он что вышел будет, на, он вышел на что? брифинге, на брифинге это сказал после их встречи. Что не... ну, россияне предложили новый подход к регулированию вопроса вот с Украиной? Ну может быть, может быть, не знаю. Может быть. Так а что это? Какой старый подход? Какой это? Как вообще войну думаете заканчивать? Так вы в корне заблуждаетесь, когда такие вот вопросы задаете. Не только вы, а вот из вашей как бы это да, темы. Вот как вы намереваетесь заканчивать войну? Вот лично для меня никакой войны не идет. Я ее не знаю, где там какая война. И 90%, ну то есть я знаю, что у нас там идет СВОшка, там да, все. А 90% у нас народу, они вообще этим не интересуются. Там какая-то где-то война, блин. Ну, ну вы же интересуетесь, быть. вы же это обсуждаете? Да, я обсуждаю, но не в контексте того, что это война идет. Что там кто-то, там какие-то, там у нас там. Так это Путин уже даже войной называет. А вам до сих пор не дошло? Вам... Вы где-то далеко живете? Вам а еще он туда... называет как... Вам Бой еще может. туда лошадь не привезла. Эти если бы сверт... он это назвал войной, он бы ну, военное положение бы хотя бы ввел. Он, он давно знает. войну это назвал. Не, ну мало ли что там военная. У нас тоже он юридически не особо там понятно, война или не война. Ну, у нас там как если это взять фактически по происходящим событиям, то это можно назвать войной. А кто там как юридически характеризует, так можно для это меня, и. Для меня да и каким-то. Это. это примерно как операция по поводу войск в Афганистане в каком 79-м, по-моему, да, году. Вот примерно так выглядит. Для большинства тоже подавляющего. Понятно, что какой-то процент задействован. Вот они там что-то следят, что-то пишут, там изучают. Так война в Афганистане это... тоже войной называлась. Ну что вы говорите? Ну, пусть, пусть. Я говорю, просто для. Да, где она войной называлась? Ну, называлась. Ну, так... Большинство населения было на эту войну. Так, как и а причем здесь. тут похеру, я, я ж не спрашиваю, вам безразлично или не безразлично Я спрашиваю, как вы ее собираетесь? Что за новый подход? Что, что Лавров там предлагает? А ну, я-то знаю. Я эту новость от вас сегодня услышал. Какой, какой старый собирает? был подход? Какой, как вообще думаете закончить ее? закончить ее? Как? Естественно, господи, а забрать вот эти четыре области и дальше уже что-то. И дальше уже что-то выходить на переговоры. Ну вот так так уже они идут будут. переговоры, уже два раунда переговоров. А, это -то понятно, что идут переговоры. Они чтобы шли что-то, ну то есть чтобы показывать видимость деятельности. Конечно, что-то будет идти постоянно. А mm -hmm. заканчивать так она будет. Вопрос когда? Ну тут да большой вопрос. Mm -hmm. Может Зеленский уйдет, может поменяется какая-то. А как он уйдет? Как он? Надо, чтобы Зеленский ушел, надо, чтобы или уйдет или да. ушли, как говорится. да? Надо чтобы, ушли, надо, ушли. Чтобы, надо, чтобы закончилась война, прекратить военное положение. У нас сразу пройдут войны. Возможно, ну, тогда. По-разному уходили-то не только когда война, да, и не война, вон этот Янукович у вас как ушел. Ну, вот может. А, придет... Януковича вы украли у нас. Вы у нас украли. Да, Янукович. ну может, Зеленского украдут, видите? Не чем надо его мы... воровать. Зачем вы нас президента воруете? Что это за такая дурная традиция? Никого не, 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 на... не надо. Вы нас Януковича, украли. Зачем вы Зеленского На Нахера нам нужен? Придумали. Я вам ответил на вопрос: что может быть и как развиваться события? Вот нахера он нужен, мне он лично не нужен. Да, понятно, вам ничего не надо. Ну почему мне ничего не надо? Вам мне не Зеленский так не надо. нужен. А четыре области вам надо, да? Мне лично нет. Мне и Крым Значит, не надо. И Крым конечно. не надо. Я, я что, ли, эти решения принимаю? Да, что ну, у нас конечно. там руководство делает. А, а как вы читаете, вы как я. Вообще ты... бы, я вообще бы китайцам отдал э, часть территорий под освоение, а как... под аренду, под что угодно. Потому что у нас ее дохерища, а она не об... на... На... надлежащим образом не осваивается. Как бы, он, японцы, у нас 50 лет клянчат хоть 50-70 лет клянчат эти острова несчастные четыре штуки на которые вообще никому нахрен не нужны там какие-то скалы торчат и вокруг этого там терки идут я бы тоже это им отдал ну естественно не просто так а за какие-то преференции ну а вот Все, раздать, считает, все по надо раздать там оно э, Мурманск Норвегию надо тоже этот Карелию Финляндии. А там Мурманск, там, Норвегии, передать конечно нет Потому что ты это город. По попередавать там, что там еще а можно А вот передать. освоение земель каких-то, которые сейчас стоят, Казахстану, Оренбургскую область можно передать там. Все можно всем попередавать. Важно, ну, но не нужно, да. а, как там, а, там, а там, а там как-то окажется, что одна и Москва останется, то и все. Все всем пораздаете. Не, слушай, ты молодец. Ты прям решил, помнишь, Путин в том году или два года Назад какую-то статью написал, назвал там раскассирование. Это ты это сейчас раска... раскассируешь. Раскассируешь это. А, в что, это такое? что такое раскассируешь? Не знаю, Путин такой высказывал Я тебе придумал. сказал только про острова и про КНР. Остальное все ты сам придумал, зачем ты это мне приписываешь? Так а что, ну по такой тенденции можно все отдавать. Я не сказал, что нужна такая тенденция. Я конкретно сказал, что бы я сделал. Но я не руководитель, чтобы это делать. Ну ладно. Вот. Слушай, а вот Крым законно приняли в состав России, ты как юрист? Конечно, можешь? да. Да. А как, как, как какой процедура я принятия новых субъектов? Ну если захочешь понять, я тебе могу рассказать, конечно. Ну, только, ну рассказывай, ты... конечно. А, интересная процедура. А, Короче, высшая власть это решение народа, компактно там проживающий, как угодно проживающий неважно. Вот они своим решением приняли большинством голосов. Или То, что голосов. они приняли, это да, а по законам Федерации, как а, порядок, это абсолютно не важно, принял. я тебе рассказываю, что Вершок это, это важно. Это, важно. Это важно. Слушай, а если завтра, а если завтра Китайская Республика, там какая-то провинция захочет присоединиться, вы, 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 тоже никто никого не будет спрашивать, присоединиться к России? Нет, да? она будет спрашивать то население, которое провинция захочет присоединиться. Это, что что это понятно, что она будет население. Можем... А российский народ будет спрашивать? Вот ты как живет, например, какой-то там в Татарстане, какой-то там этот Ну во-первых, Татарстан земель, далеко, СНР мягко говоря, вот там например, нет. живет в Татарстане. Вот на этого он гражданин Российской Федерации, он соблюдает Конституцию Российской Федерации. Вот на него она распространяется тоже. Там его права учтены в этой Конституции. И тут какая-то китайская провинция решает стать новым субъектом от Российской Федерации. Какой порядок принятия? согласно Конституции. Ну ты вот на Конституцию все киваешь, а там написано, Конечно, это вот ж ж самый главный закон. Можно это мне что-нибудь сам... тебе ответить уже? А? Это же самый момент. главный закон, ты же как юрист должен... Понимаешь, знать, ты ноль понимаешь? в законах, ты так расскажи, расскажи, закон. расскажи порядок принятия субъектов в состав да я Федерации. Я не собираюсь тебе ничего рассказывать. Ну ты не знаешь, правильно? Открой Конституцию и прочитай. Ну ты так открой, момент. давай почитаем порядок Нет. принятия субъектов да и разберемся. Я не И ты как, ты как юрист... Ты как юрист сейчас Я прочитаешь. Пытаюсь рассказать. юристы было больше, со мной. Так поправили. при чем тут народ какой-то территории, которая не в составе России? Я говорю, относительно закона в Российской Федерации. Ладно, слушай, порядок когда с... общаться, порядок тогда... субъектов давай, принятия в состав. Что такое? Здрасте. О чем беседуете? Да вот там сегодня новость, вчера. Она была эта новость. Британцы говорят, больше не принимают украинцев. Говорят, у вас в Украине есть более там безопасные области, там, Ужгород, я так понимаю, черновцы. Едьте туда, к нам не надо ехать, говорят, вот это так. Британцы прям так и сказали. Да, британцы, вот это. Ну, это журнал Гардиан говорит, а ну, как бы со слов, каких-то министров. Ну, поедут, поедут, значит, куда-то, в Германию. Не то, не то, ну то в черновцы то, надо, нет. зачем Германия? Черновцы, есть же ж там Ужгород, тот же Львов, красиво все. Так а что ты вопрос в чем? Давай обсуждать, так обсуждать что мы будем. Вопрос, вопрос в том, что что-то вот британцы они как-то себя ведут неправильно. То Борис Джонсон говорит, давайте там жару россиянам дадим. Ага. И тут же говорит, ну вы к нам вот это беженцы лучше не едьте, едьте туда куда-нибудь, в Африку. Говори. Так Борис Джонсон уже как приходит. Не, ну когда были переговоры, вот тогда он и сказал, зеля, не подписывай, мочи дальше. Ну, ну. До последнего украинца. И решил украинцев у себя как бы не сохранять. Да им еще гроши надо платить там. Ну, ну так еще вопрос в чем заключается? Ты хочешь обсудить что-то? В, в том, что как, как вы к этому относитесь? Вот, ну это же нехорошо получается. Или что хорошо, именно нехорошо. То, что людям не совсем не регионов... ну так А немцы немцы посмотрят, а, а я... зачем нам со своего Раду бюджета велюсь. выделять там этих 400 Ой. евро. Да хай едут в Ужгород, все если в Ужгород. Не, не начинай. Да я украинец, я с тобой же разговариваю, какое мова, я вот, ты так и не, не, понял. Не нервничай. Ты как украинец. А, я не нервничаю, я не нервничаю, я просто тебе ну, пытаюсь донести. Нет, ты врешь, ты некоторыми моментами врешь, потому что... Не, Евросоюз... если где-то я соврал, ты так и скажи, да. Вот, да, Евросоюз, Евросоюз. Продлил защиту украинцев до 27 -го года, поэтому можешь не переживать за Украину. Ну Британия аж не, не входит уже в Евросоюз. Поэтому я тебе за Британию и говорю. Британия ну, я не входит. Тебе я не... начал за Германию что-то перескакивать. Не не, что не за Германию я тебе сказал, а Германия посмотрит на Британию и скажет так. А мы чего с бюджетом ну, вот будем 27, потом по 400 27 евро? Год, выделять. седьмой год наступит. Потом Британия Германия Да и... решит... вот я думаю, может, может, и раньше оно наступит. Так а ты, ты что хочешь, чтобы украинцев лишили помощи и защиты? Или ты осуждаешь, то, что. Не, я, я зато я за то, что вот, ну, народ переколомутили на Майдане. И самое больше беженцев, как раз тех, кто коломутил, там Франковская, какая-то там, Львовская, побежали, у них там прямо беда. Свои дома сдают, значит, беженцам с Донбасса, а сами погнали, блин, отдыхать в Германию. Там 400 mm. евро дают, жить можно, а что? Mm. Плюс там за хату 400 евро. Ну вот ты все тебе. Так а что? Так а в чем что а. ты от меня хочешь услышать? Да я то просто есть, констатирую то факт, что украинцы да, какие-то вы... вот такие. Вот вот вот, вывод, я делаю такой вывод, я рад, что я ушел, отсоединился от этой Украины и присоединился к Российской Федерации. Вот. Не хочу в таком государстве жить, где, блин, какие-то люди такие. Разные, а, слишком ты, разные. Ты прям присоединен, прям это. При ну так я пошел на референдум и проголосовал. Отдал ага. свой голос. Ага. Все, демократическим образом. Не так, что Майдан там какой-то собрали, чип на площади Ленина, все, там какие-то олени собрались. Пошли цивилизованным способом, демократическим, самое главное, и отдал свой голос. Вернулся в родную гавань. Ага. Понятно. Ну, так а что ты хочешь от меня? Я не помню, ты у тебя... Да, ну, ничего я от тебя не хочу, я, бес... я с тобой, ну, беседую так Это не беседа, это у тебя какой-то там крик души Не, ну, если у тебя, может, ну, какие-то вопросы, то задавай Я ты так прям... вот ну, ты смотрю, прям что как... ты человек деловой, думаю, ну, как с тобой, ну, надо да. же о чем-то побеседовать У тебя же, наверное, зрители есть, поднять есть... тебе немножко, ну, твой рейтинг, может, там добавятся зрители Конечно, но только же тему надо, а не... Ты, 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 не, ну чем больше интересных разговоров, да, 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 спасибо. чем больше интересных разговоров, тем больше у тебя будет зрителей. Это а похоже на, просто на словесный панокс, все просто не... Да не, ну я же, ну, язык без костей, что Ну я же, чем я говорю, тут надо либо, ну, как-то диалог, чтобы был, либо так, это... Так а ты из какой области, ты с какой области сам? Я с Днепра. Я вот извиняюсь, а ты почему не на фронте? Ты инвалид, не? На каком фронте? Ну, много всяких фронтов, даже был когда-то этот самый Курский. Ага. А ты призываешь украинцев на фронт, да, чтобы шли? Избави Боже, это ж вас там ловят, блин, не меня ж тут ловят в автобусах. Это вас там призывают. Я не знаю, кто дает такие команды. Наверное, этот самый вот этот главнокомандующий Потому зеленый. Потому что много мне тут русских встречаются, отправляют меня воевать. И я думаю, это странно как-то. Да не, ну странно, конечно, ну вроде здоровый мужик сидит при здоровье. Не, если у тебя ног нету, то тут вопросов нету, то, конечно. Ну, да. А так вот сидишь, что-то обсуждаешь, ну, скорее всего, обсираешь там, все высматриваешь, вынюхиваешь. Обсирают, что там в России? Надо... Никто ли там, сегодня никто ли там в России не усрался? А может кто-то боярки выпил? Офигеть. Ну да. В основном вот блогеры, они, ну что делают? Они разжигают, они же не хотят там перри, примирить как-то народ. Разжигают, разжигают. Разжигают. Да что тут разжигают. А у вас там, я, а я у, вас, тебя а у нас, а у вас, а у нас. А у вас А у нас, Это уже разделение. А у, вас у до тебя а у нас... назад зашел сюда, у человека. у нас мне сходу человека то Матюки и крики. Я даже не успел с ним поздороваться. Я даже не разобрался в чем его претензия. Не знаю, что тут можно разобрать. Нет, так ну тут же всякая Там публика кому-то хочется и так все просто подпаленные какие-то. Просто хочется этот... кому-то повыделываться, понимаешь, ты не в каждую дырку скажешь, как говорится. Ты, да, ты разжигаешь, ты начал говорить, что там такие <свят> украинцы живут, там не такие, там все разные, тебе <свят> с ними не по пути. Не, ну, про... ну я, ж, все, я ж, как сам бывший украинец, вот глядя на Украину, я тебе говорю, я радый, что я ушел с этой территории, я не хочу с такими людьми жить. Ну, пожалуйста, Нет, если у тебя какие-то другие данные, то, ну, может, не знаю, Нет, может, меня ты обманывают. Ты такой это... позиции разжигания начал рассказывать, оценивать там такие люди, там не такие, не знаю. Ну, если ты выбрался ну, такой, то, то что, это, что мне что вот не нравится в моей бывшей стране, то что мне не нравится, я то ну и говорю. И вообще слушай. вот ну Украина да, за эти зараз годы зараз независимости. Зараз... Ты за разжигание начал да. я говорю, что ты тут как раз разжигание проявляешь. Не, ну это твое мнение, ну если ты так ну, считаешь. а что рассказывать рассказывать, те люди такие, те не такие. Кто, кто тебя ну, определяет? Я считаю, это несправедливо. Это несправедливо, не не я считаю. Если к вам там не прилетает, допустим, куда-то в Черновцы или в Ужгород, и вы едете в Польшу или в Германию как беженцы, вы от чего бегите? Если вы за единую там целостность Украины идите, воюйте, ради бога, все вам. Да, ты Флаг призываешь вам... украинцев идти убивать русских, я правильно тебя понял? Я тебя уже два раза подловил на разжигании. Первое, ты осуждаешь украинцев за то, что они выбирают судьбу беженца. А второе, ты их призываешь идти убивать русских. Слушай, там, где ты проживаешь, это уголовно наказуемая статья. Ты регулируй базар свой, потому что можешь ты тут уже ну слово туда, слово сюда и не это. Людей, когда они едут на работу. De, de, То есть de, это de, говорит о чем? De, аккуратнее, аккуратнее, с выражениями. Не хватает людей. Я, я тебя услышал с первого раза. Это говорит о том, что катастрофически не хватает людей. Потому что с маршруток высмыкают там, с автобусов, с грузовиков, там бросают машины, люди текают. А эти там едут и они беженцы получается. Это ж несправедливо. Даже сами украинцы этому должны возмущаться. Почему самые там ярые патриоты кричат откуда-то там с Норвегии, из Германии, там давай до последнего. Ты все, истерика прошла. Потому что ты как Так это идёт... не истерика, я же тебе факты рассказываю, как на самом деле. Это подло, да? подло, подло. Вообще подло вообще так вот делать. Насколько как, вот как, гнилые как, люди, с гнильцой такой вот. Как, Брать как вот делать, это, подло. сдавать, сдавать за деньги. А что значит сдать деньги своему же земляку с Донбасса, сдать за деньги, жилье, когда люди потеряли полностью все? Все потеряли. Так а а эти говорят, а у меня хата стоит дорого, бо там евроремонт, я езды. в Польщу на заробітки, налоги не платив і построїв собі будиночка, а теперь вы меня а як можна построить дом, не платя налоги. Ти ти покупаєш материал, у тебе цілих 20% этих забирают. Когда ты привозишь валюту в страну, это ж плюс наоборот. Когда, когда человек приехал с валютой иностранной и потратил в Україні. что в этом плохого? Що ты городишь, русский? Давай не это. Я тебе уже и на вранье подловил пару раз, и на разжигании, а ты тут рассказываешь, что кто-то с гнильцой. Может, это ты с гнильцой? Вот ты, получается, кого-то определяешь, что тот с гнильцой, тот не с гнильцой. А что плохого, Россия. что человек привез из-за границы деньги и построил дом? Это ж хорошо. Это хорошо, плохо, что, то, деньги что, хорошо. Стра... что деньги в страну возвращают. Ты говоришь, уезжают, люди плохо, приехали с заработков тоже плохо. Все тебе не так. Ты уже определишь, что тебе как Куда ты удрал? Що він такий переляканий, нервний? Каже, это. Люди здають. Ну ми живемо, ринкова економіка. що ти, это спрос, ну спрос повышенный, ціни тоже повышены. Так хто виноват, ну Що він здриснув? Що это? Ну, общалась тема серйозна. Просто зачем брехать этот?